Снова грозы, град и сильный ветер ждут жителей Хакасии на этих выходных. МЧС передает штормовое предупреждение. Касается оно суток 8 и 9 июля. Прогнозируются очень сильные дожди, ливни, местами крупный град. Шквалистый ветер с порывами до 20-25 метров в секунду. Жителям республики рекомендуют соблюдать меры безопасности. Непогода может стать причиной чрезвычайных ситуаций. Возможно подтопление низменных участков, повреждение мостов, перебои с электроснабжением, падение слабо закрепленных конструкций и деревьев. На этих выходных жителям и гостям Хакасии рекомендуют воздержаться от туристических прогулок.